Весила она и весит сейчас 39 килограмм. Мощность ее 9 лошадиных сил. В принципе, вот с таких агрегатов и началась промышленная. Весила она и весит сейчас 39 килограмм. Мощность ее 9 лошадиных сил.
В принципе, вот с таких агрегатов и началась промышленная. В году был на них декомпрессор. Знаете, что такое декомпрессор? Все знают, что такое декомпрессор на новых пилах. Да? Вот на новых пиле декомпрессор, для того, чтобы облегчить старт. Раньше он был сделан таким образом. Вот такой винтик. Видите, уже 43-го года немцы применяют декомпрессор. Пиление. Вот. Но не все сразу придумывают. Научно-технический прогресс вот таким образом идет. Дальше что здесь есть? Праймер, газ, кнопка остановки, стартер, как на тракторе. Ты не заливал? Залил. А масло не заливал. Цепочка, обратите внимание на цепочку. Это оригинальная штилевская цепь, запатентованная в 1939 году. На Уралах на наших тоже такая цепочка стояла. Но минус этой цепи в том, что у нее очень большая площадь входа зубов дерева. То есть он быстро тупится. Ну и заслонку. Дымят пока холодные. Все нормально будет. Пойди звук погромче.